Доброго вам времени суток! Вы находитесь на YouTube-канале Made in China. Если вы ищете интересный фен, то рекомендую воспользоваться данным товаром. Ссылку на него вы сможете найти в скрытой части в описании под этим роликом. Также я там оставил для вас интересный контент, внедрив который вы сможете получить несколько тысяч рублей. При помощи данного фена вы послушаете свои волосы в максимально короткие сроки. Также у него очень футуристичный дизайн и несколько скоростей. Понравилось видео, не забывайте поставить лайк и поделиться этим роликом со своими друзьями через социальные сети. Пока!